Друзья, боже мой, ну уже ни в какие рамки не лезет, и это просто крик души. В импортной ягоде уже нашли червей, просто вот живых червей, которые в ней ползают. Также есть куча видеороликов, где просто эту ягоду фурами люди где-то выкидывают на трассах. Сейчас мы вам покажем в видеоролике, как наши друзья покупали клубнику. Посмотрите. Вот, короче, вот так выглядит купленная на рынке турецкая ягода. Такая красивая. Сейчас попробуем. Горчит. Горчит или кислит. Такая плотная. Прям хер сломаешь. Бля. Да, реально твердая ягода. Ой, это что такое? Нихера себе, блядь. Клубника импортная. Да ну нахер. Блядь. Люди, смотрите, что мы жрем. По сравнению с баклажаном это Мы едим эту клубнику, едят наши дети, родители, мы сами ее употребляем. Друзья, давайте разошлем всем, только кого знаете, отошлите всем это видео, и пусть они посмотрят, чем нас кормят. Спасибо.